Ми знаємо, що для Бога вони не зникли. Вони, він знає, де він, і ну, дай нам віри дочекатись наших хлопців. Да? Зараз ми запрошуємо пастиря Максима з об'єднання благозвістка. Да? тому перший раз у нас, да? Ні, а у нас були вже. Да? Ну, Добре, дякуємо вам. Так, уважно слухаємо. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дуже дякую всім вам, вітаю всіх, хто дивиться нас в прямому ефірі. Дякую пасторі Андрію, пасторі Татьяні за можливість служити Господу і людям Божим Божим Словом. Вітаю дякую вам за ваші відкриті серця. Слава Господу! Така дуже сильна духовна атмосфера тут. І знаєте, мені сказали, що тут фронт 12 кілометрів. вы настоящие герои, слава Богу. Там линия фронта, вы тримаєте свой духовный фронт, и враг, он не прийде сюда. Аминь. Аминь. И, и в песню вы спевали, за Париж будет вільне, и оно вільне, и оно так и будет, залишиться вільним и для Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Давай Богу поаплодируем. Я, я шумный пастырь, и... и На, так, на такому ломанам ломана українській мові приймить мене таким, який я є. Я чую. А ти відчу. будеш расті. Амінь. Будемо расті. Скажи своєму сусіду, будемо зростати. Амінь. Амінь. Знаєш, під час війни, особливо, особливо зараз, під час війни, знаєш, духовного немовля. Дуже легко зламати, дуже легко новини, почув новини, почув щось, і він все ручки опустив, а духовно зрілий, віруючий, він рухається вперед, як ти. Він рухається вперед. На духовно зрілого можна ще опереться. Він становиться опорою для тих, хто його оч... Оч... очолює. Як кстати, моя українська мова? А? Ану, скажіть, скажіть, скажіть щось. Да, все, щоб ви, щоб ви знали, це ну, таке друге може моя проповідь на українській мові. От. І я бачу, у вас камінні нема. Слава Господу! Но Нам треба зростати все одно. Амінь. Библия говорит, что нам нужно взрастать в полный возраст Иисуса Христа. Не в идеальных людей, не в безгрешных людей, но в Его характер, в Его мышление, в Его ценности, в Его поведение. Аминь. Нам нужно взрастать, пока мы тут на цели. Вдохновлять могут и коучи, все психологи. І ці всі різні. А церква це родина Божа, де тебе виховують через настанови, через корекцію, через якісь замічання як це. Зауваження. Зауваження. Це пастор підходить і каже тобі: знаєш, так не треба. В Божому Царстві так не, не потрібно робити. Я говорю, меня ранили, меня травмировали в церкви, меня здесь не любят, знаешь, поэтому и кажут, тому что любят. Если бы не любил, я знаю, что у меня есть дети. Я их люблю, но я их еще выховываю. І це, як ми можемо зростати? Друге, через церковну дисципліну. Ладно, такий приклад. Хто смотрел мультик про Мауглі? Всі бачили про Мауглі. А ви, коли я був немовля, я розмовляв. Ви бачили, як Мауглі розмовляють? Да? А як він передвигався? Ні, на лянах. А чого він не умів нормально розмовляти і передвігатися? Як ви думаєте? Його ніхто що? Не вчив. Він родився, народився. І його що? Ніхто не виховував. І буває так, ну, це не, не в Запоріжжі, а так от десь там буває, людина народила з гори і не попала в родину, в церкву. І там він зростає, а потім у церкву приходить. А -а -а! То не то, а -а -а! це не так. О, що це так? Го, ви снімаєте, у нас теж знімають, а говорить, вот це ви грешите. Я ж думаю, а де ми грішим? У вас камера в церкві. А чого такий висновок? Вони зробили, що ми гріші. Тому що ніхто що не воспитував. І так був. Не виховували, да? як ви виховували, сказали, що в церкві камера, це нормально. Люди бачать, мене бачать зараз, вас бачать. Амінь? Ну і так далі, знаєш. Ну. Поэтому, друзі, дуже важно, щоб було. Ми, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що там того з ким не, не сообщаюся. Це ж дисципліна. Того на зауважені. У вас є хтось на зауважень. Нема, ну потому что вы же совершенные. А бывает же церковь... О, муху поймал, представьте. Ты бачил? Все, теперь вы меня примете точно. Это я сижу, знаешь, церковь только открыла открылась у нас. И мы, если я собрал лидеров, там человек 40 у нас сидит, и, и, и я им проповедую, что нужно спать. они все слушают меня, слушают. И, и такая тишина, муха такая летит, такая муха летит. И это. И я такой, знаешь, проповеду, а потом муху такая раз, схватил и так и кинул. Ну, случайно получилось. А, а, а все скучал. такие на меня. сегодня Бог меня побудил, побудил о росе, говорит, треба расти, зростати. Аминь. Як? Через відповідальність. Аллилуйя. Слава Богу. Да, и четвертое. Рос через, или зрис через відносини. Відносини и служение людям. И знаешь, Бог нас не формирует в одиночестве. И это такой миф, такое заблуждение, когда я там сам десь закру, закриюсь, Буду молитись, буду паститись, паститись і буду зростати. Ні. Тільки поруч з людьми. Тільки поруч з людьми. І Бог так і придумав, щоб була церква. І люди, які біля нас, це різні люди. Є люди, які, ну, може, у вас нема. Ну так, у вас нема. Ну, у мене, які роздражають, як на нашій мові. Раз... Дратують. дратують. Є що? дратують. Є? Ні, у вас нема. Дратують. І знаєш, от а, ну, Біблія каже, железо, железо, железа І знаєш, оці іменно ті, хто дратує, це є наші а, вчителі, які допомагають нам що. Зростати. Амінь. Знаєш, такий сучасний світ він навчає будувати стіни, будувати межі грани... Границі як? Меж. Межі. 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 Так, зезда должна бути межа, зе границю вистрі. А Ісус Христос вчить будувати мости. Відносини амінь Амін. Бо від, відносин залежить твоє щастя. Амен. Амен. Коли Амен. у тебе дома відносини з близькими, у церкві на роботі, ти щасний Амен. Алилуйя. І знаєш, Ісус сказав такі слова, що а, що а потому узнають, що ви мої ученики. Якщо ви будете молитися на иных язиках, ні. Якщо ви будете співати пісню, якщо будете краще співати, ні. Якщо буде любов, амінь. Любити один одного. І ці люди, які Бог нам дає, ми благодаря їм зростаємо в любові, в смиренні. Амінь. Ми з цьому становимося зрілими. Людьми во Христі. Амінь. Слава Богу. Бог хоче, щоб ти зростав. Торкни свого сусіда, скажи, будемо зростати. Будемо зростати. Я кажу так, це рішення. Ні, не треба застрівати на, на тому рівні, де ти є. А, знаєш, ще є, є люди, які прям вони скатились в духовне младенчество. Туди, знаєш, немовля. Ну так же вигідно, так, так проще, да? так? Вот. Но тоді і у Бога другі э, відносини. А Бог, як нормальний батько, є здесь батьки? Батьки є? Є батьки, так? Я нормальний батько. Я хочу, щоб мій син, він не, не тільки був моїм сином, а він рос. Амінь. А Я сьогодні говорю, вставай. Убери за собой. Це нормально чи ні? Для чого? Не для мене, а щоб він був як нормальна людина. А Бог хоче, щоб ми були як Божі люди. Амінь. Похожими на нього. Алілуя. І він хоче, щоб ми не тільки були спасеними, а ще що? Застал. И последнее, о чем я хочу говорить и буду молиться, это рост через испытания. Испытания, знаешь, испытания, выпробования по-нашему, выпробования. Это не наказание, это духовная тренировка. Аминь. Это духовная тренировка через боль. Давайте скажем боль, биль. Через биль. Бог нас Взращивает взращивает в нас силу. Знаешь, вот через шторм корни уходят глубже. Аминь. Аминь. Знаешь, есть такая фирма спортивная, и там у них спортзалы, у них там тренажерные залы, спортивная одежда. И, и этот бренд у них такой слоган: он звучит так: Нет боли, нет роса. Нет боли нет роста. Смотри, мы уходим от боли. Правда же, да? Мы не хотим, чтобы была боль. Но я тебе сегодня скажу, и всех, кто отдавится. Через биль ты взрастаешь. Аминь. Бог послал в твою жизнь шторм не, чтобы утопить, а чтобы взрастить. Аминь. И Яков пишет... 1, 2, 4. С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, полноте без всякого недостатка. Аминь. Испытание допущены в нашу жизнь. И это война. И сегодня я, мы разговаривали уже со Светланой, да, что эта война нас изменила. Мы никогда не станем прежним. Мы сильно выросли. И все скажут аминь. Мы стали зрелыми. Аминь. Мы стали более взрослыми. Из-за этой войны эта война сработала на то, что мы стали людьми а, серьезными. Аминь. Мы выросли. И, и знаешь, вот, возможно, сегодня ты проходишь какую-то боль. Мало того, что война, еще какой-то диагноз, может, в семье, может, дети зависимые. Может быть, еще какие-то трудности, какое-то давление, какие-то вот испытания просто э, серьезные. Я тебе сегодня хочу сказать, это все сработает на тебя. Это все сработает на тебя. Ты пройдешь через это все и станешь более совершенным и более зрелым. Аллилуйя. Слава Богу, слава Иисусу. И знаешь, вот когда я смотрю на Христа, Он для нас пример. И книга говорит так, что Он возрастал в любви, в премудрости. Помните? Мы видим, как Он возрастал. Он пришел в этот мир не показать, не, не, не и когда Он был маленький, Он как мы все пришел через женщину по имени Мария. Не прям вот совершенным пришел Богом, а он как мы. Родился в хлеву в обычном, но он тоже возрастал. Вначале через послушание Иосифу и Марии. Он был в послушании. Не они его слушались, да, мальчик там, да, а он слушался родителей. Потом мы видим, какие испытания он проходил в пустыне с дьяволом 40 дней. Потом Гефсимания и все это. Потом отношения через отношения с учениками, эти видносины. Там были разные ученики. Когда мы смотрим на того Петра, который, знаешь, возможно, матюкался, выхватывал меч, там, пытался Христа где-то остановить, где-то тот Иаков пытался вперед все время вылезти. Вот Иуда предал вообще... Вот, Фома не верил, но Иисус рос в отношениях и в служении этим людям. Аминь. Он возрастал в послушании своего, своему отцу, и Библия говорит, что он решил быть послушным отцу до смерти и смерти крестной. Аллилуйя. И его подняли высоко, прибили гвоздями. И Библия говорит, что Он висел на кресте, истекая кровью ради тебя и меня. Он умер, Его сняли с креста окровавленного, тело было абсолютно мертвое, и это было зафиксировано. Его положили в могилу, завернули в плащаницу. Но Библия говорит, и так и свидетельствуют историки, что на третий день наш Господь воскрес из мертвых. Христос воскрес! Слава Богу! Воистину воскрес! И Он воскрес не только для того, чтобы ты был спасен. Он воскрес и для того, чтобы ты возрастал. Я сегодня тебе хочу сказать, возможно, тебе сегодня нужно принять решение возрастать через дисциплину. Возможно, тебе нужно сегодня принять решение взять за что-то ответственность. Возможно, тебе сегодня, может быть, простить кого-то надо. Возможно, тебе сегодня можно... Просто оставаться верным в этих штормах, в этих трудностях. И я тебе сегодня хочу сказать, если ты останешься верным, Бог проведет тебя, Он пронесет тебя через эти трудности и поднимет тебя высоко. Аллилуйя, ты станешь более зрелым и более сильным. Аллилуйя. Поэтому я хочу вместе с тобой помолиться такой молитвой о, о твоем решении расти духовно. Ты готов? Давайте поднимемся все вместе и скажем, Господь, укрепи меня сегодня во имя Иисуса Христа. Научи меня расти. Взращивай меня. Господь, я хочу быть зрелым. Я не хочу оставаться на том уровне, где я есть. Я хочу возрастать. Я хочу доверять Тебе больше и больше. Ты моя жизнь. Я хочу быть похожим на Тебя, Иисус. Аллилуйя, слава Тобі, Господь! І я молюсь за кожного. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Закри свої очі, положи на себе руку і прийми молитву. Господи, молюсь в ім'я Ісуса Христа за кожного. Нехай Твоя благодать прямо зараз опуститься во ім'я Ісуса Христа. Нехай всяка тьма буде зупинена в ім'я Ісуса. Нехай всяке та демон, який атакує і мучає моїх сестер, моїх братів. уйдет прочь во имя Иисуса Христа. Я призываю огонь Святого Духа. Прямо сейчас, закрой глаза, не надо на меня смотреть. Прямо сейчас огонь Святого Духа. Прямо сейчас сила Духа Святого сходит на тебя. Во имя Иисуса. И всякая немощь горит. Прямо сейчас всякая болезнь. Гори в огне Святого Духа. Демоны, которые вытягивают силы, забирают энергию, пугают по ночам. Горите в огне Святого Духа сейчас. Во имя Иисуса. Злые привычки, неправильные поведение пусть всякий источник этого сгорит сейчас во имя Иисуса Христа я молюсь особенно за тех кому поставили диагноз вы, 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 у вас болезнь и я прямо сейчас провозглашаю исцеление над тобой ранами Иисуса Христа будь стилен в имя Иисуса Христа прямо сейчас я, я проголошу меня в имя Иисуса Христа меня да Дух Господень там свобода. В имя Иисуса Христа, огонь Духа Святого, прямо сейчас подними свои руки к небу, скажи, я принимаю огонь, я принимаю силу Духа Святого, я принимаю прямо сейчас, я принимаю огонь Святого Духа, силу Духа Святого, славу Божью, во имя Иисуса Христа. Благодарю Тебя, Господь, и я прошу прямо сейчас за тех людей, кто поднял руки, прямо сейчас пусть слава Шикина Божья опустится на этих людей, шикина Божья, сила Божья, слава Божья во имя Иисуса, помазание Святого Духа, помазание Святого Духа, да разобьется всякое ярмо, да разрушится всякое ярмо именем Христа из Назарета, повелеваю грязной, нечистой силе, которая приходит по ночам, которая мучает, прочь во имя Иисуса Христа, огонь Святого Духа призываю, и я провозглашаю освобождение, исцеление и благословение над этой церковью и Всі, хто смотри в прямому ефірі прямо зараз, призываю силу Божию, власть Христа во ім'я Ісуса. Проголошую зцілення в ім'я Ісуса Христа. Господи, допомоги, допоможи зростати кожному в ім'я Ісуса. Пусть церковь росте духовно в ім'я Ісуса Христа, Ісуса, в ім'я Ісуса. Возможно, ты не видишь в своей жизни роста вокруг. Возможно, не видишь роста вот даже церкви. И те уехали, и те ушли, и те... Я тебе сегодня хочу сказать, бамбук, вот если его посеять, ты не увидишь, что он растет через неделю, через две, через три. Но когда пройдет время, когда пройдет время, этот бамбук за неделю, он вырастает в огромное, и становится огромным деревом. Аллилуйя. Прямо сейчас продолжай расти внутри, укореняйся в Боге. Прямо сейчас, да, не видим, ты не видишь своими глазами какого-то роста, каких-то побед, возможно, но внутри у тебя есть рост. Внутри, и потом в один миг придет прорыв. Аллилуйя. Я говорю, в один миг придет прорыв. Как эта война в один миг будет остановлена, так и в твою жизнь придут в один момент перемены. Аллилуйя! Тебе нужно просто дождаться и продолжать расти. Я вас, родные, всех благословляю в имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Не уходьте, будь ласка. Мы, э, знаете, вот когда пастор молился... Uh, ну, дякую.